Okay, we're picking up again in our category of 3C, Yeshua's Mighty Works. And now we're at 5D, all judgment is in Yeshua's hands. It's important to realize that one of the titles that we have in the Hebrew Bible, Son of Man, is really a title that is given to the one who is going to come and judge the earth. This is why Yeshua is not just called the Son of God. По этой причине Иешуа назван не только Сын Божий, but also he is indeed the Son of Man. Но он также Сын Человеческий. He is the perfect man, certainly. Он совершенен. He's the leader of humanity. Он лидер человечества. He's the creator of humanity. Он творец человечества. But he's also the judge of humanity. Но он также судья человечества. Okay. Is that supposed to be that loud? Loud? Yeah, it sounds like a speaker's coming right at me. Uh-huh. Он сделал громче просто, не шел, да? Is it correct? I think so. It's some problem for you, or? Well, it's just loud. Okay. Yeah. It's not a problem. I can hold my ears and duck behind the pulpit. Okay. Тише, чтобы звук не шел туда. So Yeshua is the judge of all. И он судья над всем. And so we see, for example, that 1E. И в 1А мы видим, например, Yeshua is the judge of Israel. Иешуа, он судит Израиль. Now, I don't think the rabbis are going to be very happy about that. Я не думаю, что довольны, раввины очень довольны этим. I think rabbinic Judaism might want to resist that. Я что, раввинистический иудаизм, он хочет противостоять этому. But it doesn't change anything. Но это ничего не меняет. God has made Yeshua the judge of Israel. Бог сделал Иешуа судьей над Израилем. The sooner Israel makes its peace with the judge, когда Израиль получит мир от суда, the better for Israel it's going to be. И лучше будет для Израиля, чтобы так произошло. Because it's not a good idea to be insulting the judge. Потому что не очень хорошая идея быть подсудным в суде. And this is given to us in Matthew 24 and 25. И это нам сказано в Матфея 24 и 25 главе. When Yeshua there is dealing specifically with the Jewish people, with Israel. Когда Иешуа он обращается особенно к народу Израиля. And indicating indeed he is the judge of Israel. И говорит о том, что он судья над Израилем. But also Yeshua is the judge of the believers' works. И но также Иешуа он судит дела верующих. Now we may do things in our service for God. И мы можем делать какие-то дела в нашем служении перед Богом. Because we love the Lord. Потому что мы любим Бога. And we want to do wonderful hard works for God. И мы хотим делать такие удивительные дела для Бога. But God is the one who will judge our motives. Но Бог, Он тот, кто будет судить наши мотивы. I mean, somebody, for example, could go to China as a missionary. Например, если кто-то поедет как миссионер в Китай. And could die a martyr's death in China. И отдаст свою жизнь на смерть. But if God never called them to go to China. Но если Бог никогда не призывал его и ехать в Китай. How is he going to be rewarded for going to China and being martyred? И за что он будет получить награду, если он уехал туда и получил смерть? It's important that we do the will of God. Важно, чтобы мы исполняли волю Божью. If someone is going to go, if Rabbi Valentin is going to go teach in Zimbabwe, если Рабби Валентин едет учить в Зимбабве, like he is this week, как он сделал это на этой неделе, but he's only going because the Africans love me. Если бы он делал это только потому, что африканцы его любят, they love my shaved head, они любят мою лысую голову.
They love my Russian accent. Они любят мой российский акцент. It's so nice to have a white man there. И настолько им классно иметь такого белого человека. And they treat me so well. И они относятся ко мне очень like хорошо. I'm a king. Как я yes? ко мне как к царю. So, if that was his motive for going there, и если это был бы его мотив туда поехать, is he going to be rewarded by the Lord for going to Zimbabwe? Была ли у него награда от Господа поехать в Зимбабве? Нет. He's only going to be rewarded by the Lord. Он получит награду от Господа. If God speaks to him and directs him to go to Zimbabwe. Если Бог проговорил к нему и направил его, чтобы он поехал в Зимбабве. And he's doing this as part of the will of God for his life. И он делает это как исполнение воли Божьей в его жизни. And his motive is only to bring glory to God. И его мотив это только принести славу Богу. And the betterment of the Lemba. И этим лимба, который там. So these kinds of things are going to be determined, assessed by Yeshua himself. И вот эти виды, они определены Иешуа. So we read in 2 Corinthians 5:10. И мы читаем во 2 Коринфянам 5:10. Ибо всем нам должно явиться пред судилище Христово, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое. So, you know, Yeshua made it very clear, didn't he? Иешуа здесь сделал очень ясно, не так ли? Что люди, которые будут вовлечены в Царствие Божье, это те, которые исполняют волю Божью. И те, которые будут получат награду. И вот почему это для нас настолько важно, как для верующих. Чтобы иметь уши, которые слышат. Который слышит, что говорит Дух Божий. И ходить в послушании перед Духом, который ведет и направляет. Потому что мы не получим награду от Господа. Потому что мы герои для других людей. Мы получим награду от Господа, если мы будем делать то, что мы слышим от Духа Божьего. И те, которые водимы Духом Божьим, те сыновья Божьи. So Yeshua judges Israel, и Иешуа будет судить Израиль, but he also judges the believers' works. Но он также судит дела верующих. В-третьих, Иешуа будет судить все ангельские силы. И многие ангельские силы, которые действуют везде под водительством Божьим. Нам нужно будет встретить суд. The sentencing of the judge. И пережить вот этот смысл суда. Who has power and authority over all the angelic powers. От того, который имеет силу и власть над всеми ангельскими силами. I just want to remind you. Я просто хочу вам напомнить. That the one who was the judge of Israel. Что тот, кто будет судить Израиль. Has power over all angelic powers. Имеет силу над всеми ангельскими силами. Is our Yeshua. Это наш Иешуа. He's our friend. Это наш друг. Да? He's the one who loves our souls. Это тот, кто любит наши души. He's the one we express our love to. Это тот, кому мы выражаем свою любовь. It's him. Это он. It's him. Это он. Fourthly, we see. В-четвертых, мы видим. That Yeshua sits on the throne at the white throne judgment. Что Иешуа восседает на престоле в суде Белого престола. When the whole of mankind is judged, когда все человечество будет судимо, from Adam and Eve to the last man or woman born, от Адама и Евы до последнего мужчины или женщины, которая родится, all stand before the judgment seat. Все будут стоять перед престолом Божьим. It is Yeshua who is seated on the white throne. И это Иешуа будет сидеть на этом белом престоле. Прочитаем Откровение 20 глава с 12 по 15 стих. «И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими». Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них, и судим был каждый по делам своим.
и смерть, и ад повержены в озеро огненное. Это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Амен. We also see that Yeshua is in eternal relationship to the Father and the Spirit. Мы также видим, что у Иешуа есть вечная связь, вечные отношения с Отцом и Святым Духом. There does not come a time when he comes into relationship with the Father. И не было такого времени, когда он вошел в эти отношения. There's not a time when the Holy Spirit joins Father and Son. И нет такого времени, когда Дух Святой присоединился к Отцу и Сыну. Father, Son, and the Holy Spirit are together in an eternal relationship. Отец, Дух и Сын Божий, они вечно в отношениях. Have been from eternity past. В вечности в прошлом. And will be to eternity future. И будут в будущем в вечности. To be Messiah and creation. Мессия и творение 2b. I think we've discussed that, so I'll move on. Мы это уже рассматривали, поэтому двигаемся далее. 3b Messiah in the Hebrew Bible. 3b Мессия в Танахе. We see first of all that Yeshua is the Lord's anointed. Первое, что мы видим, это Иешуа помазанник Господень. The Hebrew word for he anointed is mashach. Слово на иврите, что он помазан, это означает машах. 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 Yeah, this means basically he anointed. Это означает, что он помазан. So that's the verb. Это глагол. But the noun. Но существительное. Is Mashiach. Машиах. So the Mashiach is the anointed one. И Машиах это тот, кто помазан. And we see in Psalm 2:2 there is recognition of the fact that Yeshua is the Lord's anointed. И в Псалме 2:2 мы видим обозначение, что Иешуа он помазан. We also see that Yeshua is the branch. И также мы видим, что Иешуа это ветвь или отрасль. And we've been talking the last couple of days. И мы говорили уже несколько дней. About the one who is the stem of Jesse. Это тот, кто был от Иессея. Это отрасль, от которого произошла. Который был посредником в искуплении Израиля. Иешуа — это отрасль, ветвь. Но мы не будем сейчас читать, но мы видим в Иеремии 31 главе, с 31 по 34 стих, что Иешуа — это тот, кто приносит новый завет. Что Иешуа — это тот, кто приносит, дает Новый Завет. И делает возможным, чтобы Израиль вошел в новые взаимоотношения с Богом. Мы также смотрим в Исаии 9 главу, и также, как и в 7 главу. И мы видим там подтверждение, что Иешуа — это Сын Божий. So we won't repeat that now. You want that I just read it, yes? Or no? Мы не будем это повторять. We already read it. Мы не будем это, потому что мы уже читали. 4C, Israel, I'm sorry, Yeshua is Israel's king. И 4C, это Иешуа, царь Израиля. Now, yesterday, вчера, I think it was yesterday. Мне кажется, что это было вчера. Because I tell people at my age, потому что я говорю людям моего возраста, что вот все такие десятилетия, они уже как бы совместились. So it's, days can easily run together. И то же означает, что и дни, они как бы соединились. But we talked about Yeshua is the king, isn't he? Мы говорили о том, yes? Что Иешуа это царь Украины. He's the king of Russia. Он царь России. The king of China. Царь Китая. King of America. Царь Америки. All these nations would be wise. И все эти народы были бы мудрыми. To wake up to this reality. Чтобы они, если бы они пробудились к этой реальности. Yeshua is the king. Что Иешуа это царь. God says he's the king. Бог сказал, что он царь. There is no question, he's the king. Больше нет вопросов, он царь. And all people should submit to him as the king. И все люди должны подчиниться ему как царю. But in addition to all these nations, и к добавлению к этим народам, Yeshua is Israel's king. Иешуа, он царь Израиля. Yeshua is Israel's king. Он царь Израиля.
Now, let me take just a minute here to talk about, go back for a minute. Давайте мы одну минуту возьмем, чтобы вернуться обратно. And talk about Mashach. И поговорить о Машах. When God would choose who was going to be the king of Israel. Когда Бог избирал, кто будет царем в Израиле. I mean, Shaul was first selected. И, например, Шауль или Саул, как у нас, был первым избранным. Потом Давид был избранным. Solomon was selected. Соломон был избранным. And then there were other kings, Rehoboam, so forth. И потом были другие цари и так далее. When God would speak and declare, "This is the one who is going to now be the king of Israel." И когда Бог проговорил, что это будет царь Израиля. He would announce this to Israel. Он это провозглашал Израилю. By usually by prophets. В основном через пророков. And this would be the sign that it was from God. И это был знак, который был от Бога. Это, я хочу вам сказать, что не только цари были помазанными, но также и первосвященники, Хагадол, они были помазанными для их особенного служения Израилю и их служения Богу. Царь, он также был назван Сыном Божьим. Потому что он был тем, через которого Бог он направлял народ Израиля. So when God, for example, chose David to be king, например, когда Бог избрал Давида, чтобы он был царем, it became very clear early in David's life, это было очень ясно в жизни Давида, Shmuel, the prophet, went, когда Шмуэль, пророк, пришел, rejected the older brothers, отверг или отказался от других братьев David as the king. И помазал Давида как царя. Then, later, when he was to be publicly known, и позже, когда он так публично был известен, there would be a very public anointing. Было такое очень публичное помазание. Not only when he became the king of Judah, не только тогда, когда он стал царем Иудеи, but when he became the king of the whole of Israel. Но тогда, когда он стал царем всего Израиля, помазанным. And the anointing meant this. И помазание означает это. Poured the oil upon them, or the prophet would pour oil upon them. Что пророк он выливает масло на его голову, и когда растекает по бороде вниз. God was saying to the people. И Бог говорит пророк или народу. This is the one. Это тот единственный. This is the one I'm making king. Это того, кого я делаю царем. This is the one who's to be your leader. Это тот, кто будет вашим лидером. This is the one through whom I will speak to you. Это тот, через которого я буду говорить к вам. Это тот, через которого я буду вас вести. Это мой сын. Вот он. И потом у народа есть ответственность. Бог, мы послушны тебе. Это того, кого ты сделал Машиахом. Okay with us. Да, и это для нас. Have your way, your will be done. Пускай твоя воля будет исполнена. We will step in rhythm with our Mashiach, with your anointed one. Мы идти будем за твоим помазанным. And as the people would agree with God, и как только народ будет согласен с Богом, to comply with the anointed one, чтобы быть в подтверждении для помазанного, God would give to Israel great blessing. Бог будет давать Израилю великое благословение. And look how the Davidic kingdom prospered and grew. И посмотрите, как царство Давида, оно процветало и росло. Посмотрите, как царство Соломона росло от Средиземного моря до реки Ефрат. Оно процветало везде. Потому что народ принял того, кого Бог сделал царем Мессии. Но была и также и проблемы. This is the one you want to be the Mashiach? Это тот, кого ты хочешь сделать Машиахом? We don't think so. А мы так не считаем. We don't like this guy. Нам не нравится этот парень. You know, he's too short. Он очень короткий. He's too fat. Тот очень толстый. He's too young. Очень молодой. Yeah, there's something wrong with him. И что-то неправильное с ним. Something about him we don't like. Есть что-то, что нам в нем не нравится. No. We are not going to accept this one as the king. Мы не примем его как царя. We refuse this Mashiach. Мы отказываемся от этого Машиаха.
Could they then expect God's blessing? Могут ли они ожидать потом Божье благословение? If they are rejecting the one God has designated, если они отказались от того, которого Бог призвал и назначил Машиахом. Obviously, all the blessings that God wants to pour upon His people. Очевидно, что все благословения, которые Бог хотел высподить на Его народ, cannot come. Не придут. Because they are resisting the channel. Потому что они противостоят этому каналу. They are resisting the leadership. Они противостоят этому лидерству. They are standing against the will of God. Они стоят против воли Божьей. And you know, you cannot resist the will of God and have God's blessing. Знаете, что вы не можете противостоять воле Божьей и получать благословение? Or what about the high priest? Или что насчет первосвященника? God says, okay, this is the one I've designated to be the high priest. Бог говорит, что это того, кого я назначил быть первосвященником. He will make sacrifices for your sin. Он будет делать приносить жертвы за ваши грехи. And I will honor the sacrifices that he makes. И я буду почитать, принимать те жертвы, которые он делает. And I will forgive your sin. И я буду прощать ваши грехи. And not bring judgment upon you. И не буду делать суд над вами. But what if they said? Но что, если они скажут? We're not so sure about this guy. Мы не уверены насчет этого парня. We just don't like his family. Нам просто тоже не нравится его семья. We just don't want him as our high priest. Мы не просто не хотим, чтобы он был нашим первосвященником. We want to have forgiveness of sin another way. Мы хотим получать прощение грехов другим путем. What's your plan B? Какой у тебя план Б? Yeah, I mean, you know, maybe there's another way to do this. Может быть, есть какой-то другой вариант, чтобы это делать? Now, if they are rejecting God's way to have forgiveness of sins, если они отказываются от Божьего пути получать прощение грехов, God says it has to be through the high priest. У которого Бог делает через первосвященника. And the sacrifices that the high priest makes for you. И те жертвы, которые делает первосвященник за вас. But that's not good enough for them. Но этого недостаточно для них. They would rather have something else, another method. Они хотели бы иметь другой метод. Are they going to have God's forgiveness of sins? Хотят ли они получить Божье прощение грехов? What if they said? Что бы было бы, если бы они сказали? Well, we want to have forgiveness of sins. Мы хотим иметь прощение грехов. On the basis of prayer. На основании молитвы. And charity. Щедрости. And good deeds. И хороших дел. How about that? Как насчет этого? Will that do? Будет ли это работать? And in fact, no, it doesn't do. На самом деле это не работает. And without the blood, there is no remission of sin. Потому что без крови нет прощения грехов. So it's not up to the people to decide. И это не то, чтобы люди решили, как им получить прощение грехов. Это не то, что они делают правила, условия. У них есть ответственность, чтобы принимать Божьи решения. И если только тогда, когда они примут первосвященника, у них будет уверенность в том, что он делает те жертвы, которые принимают. У них будет уверенность, что они получат прощение грехов. Я просто хочу вам напомнить. Иешуа, он Машиах. He is the anointed one of God. Он помазан Богом. God does not have a second man in waiting. У Бога нет другого мужчины, человека, который ожидает. It is Yeshua. Это Иешуа. And there is none other than Yeshua. И нет другого, кроме Иешуа. And also Yeshua is our great high priest. И также Иешуа наш первосвященник. Who has made the blood sacrifice for us. Который сделал принес жертву крови для нас. And it's not our prerogative to just dismiss him. И это не наш вариант просто отказываться от него. If we're going to have forgiveness of sins, если мы хотим получить прощение грехов, we have to accept. Мы должны принять его как первосвященника и иметь веру в его приношение жертвы крови. И это тогда и только тогда, что когда мы имеем прощение грехов и благословение Божие. Я ожидаю, что произойдут разговоры. Иешуа, он царь Израиля. Israel is not going to have the great Jewish blessings.
Израиль не получит эти великие благословения для евреев. Israel's not going to have all the commitments that God has made to Abraham, Isaac, and Jacob. Израиль не получит все обетования, которые получили Авраам, Ицхак и Яков. Israel's not going to have its national salvation. Израиль не получит свое национальное спасение. Until she humbles herself. До того момента, пока они не смирят себя. And is ready to accept the one that God has made Messiah. И будут готовы принять того, кого Бог назвал Мессией. И не важно, сколько пройдет Йом-Кипуров. И не важно, сколько делают люди постов. И сколько раз они молятся Салах-Лану. There is no forgiveness of sins until people embrace Yeshua as the great high priest. И не будет прощения грехов, пока народ не примет Иешуа как Мессию, первосвященника. Do we understand why it's important to give the gospel to Jewish people? Понимаем ли мы, почему настолько важно нести Евангелие евреям? There is no alternate way. Нет другого, как бы, варианта пути. There is no substitute. Нету других предположений. Yeshua is what God is saying to Israel. Иешуа это тот, кого Бог говорит Израилю. Yeshua is the only thing that God is saying to Israel now. Иешуа это то единственное, что Бог говорит сейчас Израилю. Because until Israel acknowledges Yeshua and obeys Yeshua. Потому что только тогда, когда Израиль узнает Иешуа и будет послушен Иешуа, there is no going forward for Israel. Нет больше пути вперед для Израиля. There will just be cycles. Они будут cycles, просто идти по кругу, cycles, по кругу, cycles, по кругу, cycles, по кругу, cycles, по кругу. Until, but Yeshua is the way that the cycle will finally come out and go into the full blessing of God. Оно и только Иешуа тот путь, который выведет из этого круга и приведет к Божьим благословениям. All right, so Yeshua is Israel's king according to Zechariah 9:9. И Иешуа царь Израиля согласно Захарии 9:9. And in the passage we read in Jeremiah 23. И тот стих, который мы читали в Иеремии 23 главе. We also see 5C. Мы также видим 5C сейчас. Yeshua is the personification of righteousness. Иешуа он олицетворяет праведность. Adonai Tzidkenu. Adonai Tzidkenu. Adonai Tzidkenu. The Lord our righteousness. Бог наш наша праведность. He is our righteousness. Он наша праведность. We have no other righteousness. У нас больше нет другой праведности. Он только в нем. 4b. 4b. Yeshua has made many appearances in the Hebrew Bible. Иешуа он появлялся очень часто в Танахе. Now the word angel in Hebrew. Слово ангел на иврите. Is the word malach. Означает малах. Malach. Which means not only angel, что которое означает не только ангел, it also means messenger. Но только означает, также означает посланник. So there are many God has chosen to use the logos to communicate with creation. Бог использовал, чтобы передать логос в общении. He's chosen to use the memra, as it were. Он также использовал как мемра. To communicate with human beings. Чтобы общаться с человечеством. And so the logos. Итак, логос. The word of God. Слово Божье. Has been used as the messenger of God. Оно использовалось как посланник Божий. As the angel of the Lord. Как ангел Господень. Many times in the Hebrew Bible. Много раз в Танахе. And I remember, for example, when the captain of the Lord's hosts. Stands before Joshua. Когда народ стоял перед Иешуа. And this, in fact, is the angel of the Lord. И это был там был ангел Господень. Yes, we. What's the theological word for this? It'll come back to me. There's a theological word. Есть такое богословское слово термин. When the Lord Himself comes in the form of a man or in the form of an angel. Когда Бог приходит в виде человека или ангела. And speaks to the leaders of Israel. И проговаривает к лидерам Израиля. Guess who it is? Угадайте, кто это был? It's the same one who was riding in the taxi cab. Yes? Taxi cab. Yeshua. Это Иешуа. Yeah. It's Yeshua. Это Иешуа. Angel of the Lord. Ангел Господень.
All right, let's move to 2A. Давайте перейдем в 2А. And so now we have seen Yeshua as the pre-incarnate. Теперь мы видим Иешуа, который уже мы рассматривали до воплощения, before his birth on the earth. До его рождения на земле. But now let's take a few minutes and talk about his life on the earth. Давайте теперь возьмем несколько минут и рассмотрим его жизнь на земле. It's the same Savior. Это тот же Спаситель. Сотер, Сотер, наш Спаситель. We see that Yeshua, of course, was born of a virgin. Мы знаем, что Иешуа был рожден от Девы. Это был результат, когда Дух Святой сошел на Деву Марию. И сын, который был рожден от Девы, был сыном Божьим. Иешуа вырос в Назарете. And we don't know exactly when Joseph died. Мы точно не знаем, когда Иосиф умер. Probably it was when Yeshua was a young man. Возможно, тогда, когда Иешуа был молодым человеком. Because we don't see any evidence of Joseph at all in the story of Yeshua in the Gospels. Потому что мы уже не видим больше таких подтверждений Иосифа в Евангелиях о Иешуа. But he did teach Yeshua the family trade. Но он обучил Иешуа такой ремеслу, семейному ремеслу. The family business was, of course, carpentry business. Семейным ремеслом было это, он был плотником. And when Yeshua died, и когда when Joseph died, и когда Иосиф умер, Yeshua would now become the head of the family. Он был, Иешуа стал таким главой семьи. He was, of course, the firstborn son. Он, естественно, был первородным в семье. And he had the chief responsibility now to lead the family. И у него была теперь сейчас главная ответственность вести семью. People are sometimes confused by Yeshua being called the carpenter. И люди иногда удивляются, когда Иешуа назван плотником. And they assume, especially, for example, in Europe or in America, и они приходят к выводу, особенно в Европе и Америке, that Yeshua worked with wood, like, and he built pulpits. Что Иешуа работал с деревом, как делал такие кафедры или стулья. But remember, in ancient Israel, there was not very much wood. Но вспомните, что в древнем Израиле не было много дерева. And really, what we call a carpenter, they were actually stone masons. И то, что мы называем плотником, это тот, кто был занимался с камнем. And it wasn't only Yeshua's family, but the whole village of Nazareth was engaged in the same business. И это не только касалось семьи Иешуа, но все село в Израиле было занято этим делом. This was like a manufacturing plant. Это было как таким заводом или производством. For stone elements. Из таких каменных элементов. About 4 miles away from Nazareth, 4 мили от Назарета, there was a city called Sepphoris. Был город, который назывался Сефора. This was a mixed city of elite Gentiles. Это был такой город, который совмещен и не евреями, political figures, политическими личностями, wealthy politicians, такими здоровыми или богатыми политиками, and very sophisticated, well-to-do Jewish merchants, и те, которые делали merchants, like merchants, businessmen, которые занимались бизнесом, and so they were building beautiful homes there in Sepphoris. И они строили в этом городе красивые дома, streets, beautiful parks, красивые улицы, красивые парки, and the nearby city of Nazareth, и рядом с городом Назарет. Where the builders were coming from. Откуда вот эти строители были родом? To build this city for this wealthy community. И были эти строители, которые приходили в это общество, в этот город и строили его. This was a time when Israel was also dealing with agriculture. Это также было то время, когда в Израиле было сельскохозяйство. It was exporting quite a bit of wheat. Они экспортировали очень много зерна. As well as meat. Также и мясо. And balsam. Balsam. This is a kind of a perfume, which was kind of a healing ointment. Okay. Expensive chemicals that were very особенно такими дорогими лекарствами.
And they were receiving into Israel, of course, other kinds of things to help meet the needs of the people. So и также они получали в Израиле, чтобы восполнять их нужды. This was a time of tremendous commercial trade. И это было время такой очень сильной торговли. Which explains why Yeshua not only spoke Aramaic. Это объясняет, что Иешуа не только говорил на арамейском, the language brought back from Babylon, from Babylon, который язык, который появился из Вавилона. And not only used Hebrew, of course, for religious reasons. И не только использовал иврит по религиозным целям. But he surely would have spoken Greek. Но он, мы уверены, что говорил на греческом. Because it was the international language. Потому что это был интернациональным международным языком. And he very much lived in a trading community. И он очень действительно как бы жил в торговле такой обществе. Such as Capernaum or Capernaum would also be later where he would move. И также Капернаум, куда он позже переехал. Yeshua, of course, attended the synagogue. Yeshua, естественно, посещал синагогу. He had a typical Jewish education. У него было обычное еврейское образование. And was trained in Torah and the whole Hebrew Bible. Он был обучаем в Торе и всем Танахе. Jewish history. И еврейской истории. And I'm going to say something that I don't think is very controversial. Я хочу кое-что сказать, что не уверен, что получу поддержки. Are you listening? А вы слушаете? Yeshua was the best student in the class. Yeshua был самым лучшим учеником в классе. Yes, okay. Yes, and we see how he has great command of the Hebrew Bible. Он видит, как насколько он принял всю еврейскую Библию. So he finally reaches adulthood. И он достигает уже зрелого возраста. И он готов передать семейный бизнес, семейное дело своим братьям, которые уже выросли. And he launches into ministry. И он входит в служение. He goes down to Yohanan HaMatbil. И он спускается к Йоханану. And is immersed in the Jordan River. И он погружен в Иордан. Now, why would it be important for Yeshua to be immersed in the Jordan River? Почему было важно для Иешуа быть погруженным в Иордан? Why would Yeshua need to be mikved? Почему Иешуа должен был пройти микву? He hadn't sinned. У него не было греха. He had nothing to repent of. Ему не нужно было за что каяться. Why would he need to do this? Почему нужно было ему это сделать? To save us, to be fulfilled of Holy Spirit, to be example for us. To fulfill God's word. Okay, all these things are part of the answer. Да, все это часть ответа. These are good answers. Это хороший ответ. But Yeshua, first and foremost, we have to say. Вначале что мы должны сказать? The righteous one. Праведный. Was identifying with the unrighteous society. Он как бы идентифицировался с неправедным обществом. Although he had never sinned, как будто он никогда не грешил. He was going to be a substitute lamb. Он становился этим безгрешным агнецем, to represent the people. Чтобы представить людей. So he has to be in every respect a member of the family. Чтобы его принимали члены семьи. And this is also recognized as the launching point now. И здесь это распознавается как первая точка отсчета. The launching point of the kingdom of God. Точка отсчета Царства Божьего. Because now a voice speaks from heaven. Потому что сейчас голос говорит с небес. This is my son, hear ye him. Что это мой сын, слушайте его. This is the Mashiach. Это Машиах. Yes? Да? This is mine. Он мой. Hear him, listen to him. Вот он, слушайте его. Делайте то, что он говорит. So God from heaven now is attesting. И сейчас Бог с небес как проговаривает. The Holy Spirit comes and descends upon him. Дух Святой сходит на него. And he's anointed for service. И он помазывает его для служения. And now he's going to function as the king of Israel. И он будет действовать как царь Израиля. But we see then that Yeshua afterwards. И после того мы видим, что Иешуа. Immediately led into the wilderness. Он введен в пустыню. And he is led by the Spirit of God into the wilderness. И он введен Духом Святым в пустыню. Where he is going to be tested. Где он был искушаем, испытан. Now,
We all have heard sermons about this testing. И мы все слышали проповеди на это об этом искушении. We know that there were three tests. Мы знаем, что было три искушения. And he answered each one of the tests with the word of God. И он отвечал на каждое словом Божьим. But the testing itself was very important. Но искушение оно было очень важным само по себе. Because now as the chief son of Israel, так как он старший, как бы главный сын Израиля, as the leader of Israel, как лидер Израиля, as the new Moses, as it were, как новый Моисей в таком виде, he has to prove that he will succeed where others have failed. Он должен доказать то, что он будет успешен в том, что другие получили поражение. And so he is sent out into the wilderness, и он был послан в пустыню, where Israel was failing for 40 years, где Израиль страдал в течение 40 лет, where Moses ultimately sinned and was forbidden entry into the promised land, где Моисей согрешил, ему было запрещено войти в обетованную землю. So Yeshua now had to be tested. Теперь Иешуа нужно было быть искушаемым, чтобы было ясно, чтобы он достоин этих всех дел, и что он фактически Божий Мессия, чтобы вести Израиль. Ребята, время очень быстро для нас идет. Я думаю, что брат Александр, я оставлю нас на месяц. Okay. 3A, Messiah's teachings. Учение Иешуа, Мессии. I just want to go quickly through the teachings that you're familiar with. Я хочу очень быстро пройти через учения, с которыми вы знакомы. You have them in your notes there. У вас есть они в ваших конспектах. But I'm just going to read them without citing the verses. Я хочу их просто прочитать без цитирования мест Писаний. He gives the drash or the Sermon on the Mountain in the first five I'm sorry, go ahead. У нас есть Нагорная проповедь. He teaches about being called to be salt and light. Он также призывает, чтобы вы были светом и солью. He speaks of fulfilling the Torah to the fullest. Он проповедует о том, чтобы Тора была исполнена в полной мере. Overcoming evil with good. Чтобы преодолевать зло добром. Righteous living. Праведная жизнь. Overcoming worry with trust. Преодолевание беспокойства с доверием. Measuring your measure. Измерение вашей меры. Judging the fruit. Судение по плодам. And building on a firm foundation. И основание на прочном фундаменте. Now this is what's contained in the Sermon on the Mount. И это то, что было в Нагорной проповеди. I think it's a good idea for everyone to memorize the Sermon on the Mount. И я думаю, что это хорошая идея, чтобы каждый из вас запомнил Нагорную проповедь. If you cannot memorize the Sermon on the Mount in Russian, если вы не можете запомнить Нагорную проповедь на русском, then memorize it in Hebrew. Тогда запомните ее на иврите. Yeah. Maybe a little bit easier. Может быть, это будет намного проще. All right, so that's the Sermon on the Mount. Итак, это была Нагорная проповедь. The second main teaching. Второе основное учение. Is the Olivet Discourse. Это Olivet Discourse. When he's on the Mount of Olives. Когда он на горе. Tusi. Это на горе Олив. This is 2 days before Yeshua is executed. Перед тем, как за 2 дня до казни Иешуа. Now we've already read a little bit this week from Matthew 24 and 25. Мы достаточно уже за эти дни прочитали с Матфея 24-25. But this message. Но это послание. As much as you've done it unto the least of these, you've done it unto me. Это не настолько оно как бы велико для меня. This whole body of teaching is given just 2 days before Yeshua is executed. Это все учение было дано только за 2 дня перед тем, как был распят Иешуа. And so in these teachings, he gives signs of the end of time. И в конце этого учения Иешуа дает знамения последних времен. The need to be watching for Messiah's return. Что нужно ожидать возвращения Мессии. Gives the message on the faithful servant. Дает послание о верном слуге. The parable of the 10 virgins. О притче о 10 девах. The parable of the talents. Притча о талантах. And then the righteous judge. И потом о праведном судье. And I think that's probably a good place for us to go to Hafsakah. Я думаю, что сейчас хорошее время, чтобы пойти на перерыв. And so we will come back at 3C, the upper room discourse. И мы вернемся к 3C, это верхняя комната. Okay.